3 часа ночи 27 января 2020 года я, полковник Сыздыков, начальник департамента ЧС города Нур-Султан. В связи с улучшением погодных условий в городе отменены занятия в школах, отменены занятия в колледжах, и мы настоятельно рекомендуем отменить занятия во всех вузах и СУЗах, всем бизнес-структурам, организациям, учреждениям сократить рабочий день. Коммунальные службы в связи с обильным снегопадом работают в усиленном режиме, на всех участках определены спецтехника, которая убирает снег и пробивает, очищает дорогу. А утра эта работа будет продолжаться для того, чтобы обеспечить все проезды. Но тем не менее, как только подметаем, дорогу сметает. В связи с этим просим максимально ограничить движение и воздержаться от лишних выездов. Департамент полиции рекомендует всем водителям, участникам дорожного движения, то есть и в том числе пешеходам, без необходимости не выезжать, использовать общественный транспорт. Только за сутки совершено более 100 ДТП, дороги чистятся, сразу заметается, поэтому убедительная просьба. Друзья, всем привет! Вот сегодняшнее утро началось с такой вот истории, в которую попал каждый, кто захотел поехать сегодня на работу. Дороги заметены, люди идут пешком. До города буквально 3-4 километра. Снегоуборочная машина сломалась и застопорила это движение. Теперь вся колонна стоит из-за неисправной техники дорожно-эксплуатационного управления. Когда теперь расчистят этот снег, неизвестно. Экстренные службы ничего уже не обещают. А работу никто не отменял ни для жителей столицы, ни для жителей пригорода. Кто-то ночью ставил машину. Застряла, да? Все даже не суйтесь на трассу Караганда-Астана, ее просто нет. Вот люди машины бросают, уходят. Так что сидите, господа, дома, забудьте о дальних поездках. Я даже не знаю, как вот эти машины будут откапываться. Вот эта сторона для карагандинцев. А вот сторона, чтобы в Караганду уехать.